в 6 часов утра. Были мощные взрывы. Посыпались потолки, повылетали все окна, стекла повылетали. Выбухли. Сначала свист, потом выбух. В коридоре между капитальными стенками. Я чув взрывов в 3-4. Я точно не знаю. Первый я не реагировал, спал. А потом, когда последний открылся балкон, я схватился и вылетел в подъезд. Потому что балкон открылся, закрытый балкон открылся. И взрывная волна пошла по всей квартире. Как ударил дом? Дом был поврежден уже много раз. Я тут боюсь жить. Тут страшно жить. Я прихожу каждый день, и, ну, ну, убегаю вечером ночевать в другое место. Я вижу, что я еще как бы ничего, то есть ну, побиты стены, вот оп, стекол нету, окон нету. Ой, ну, картина страшная. Сьогодні зранку росіяни вдарили по Херсону о, чотирма керованими авіабомбами. Вдарили посеред місцю. Це відбулося з 5.25 до 5.40 За 15 хвилин, ці нелюди випустили чотири керовані авіабомби по будівлі Херсонського вата поряд по Тинку зруйнований під'їзд. Вже потім рятувальники визволяли чотири людей, які знаходились в підвалі. Але на щастя, там без постраждалих люди просто перелякались.